2. Был звонок и сбилась запись. Ну ничего, я соединю, может, вместе, если летний билет. Сейчас мы движемся по проспекту Бажана Николая. Кстати, где-то с правой стороны мы должны еще сегодня произвести загрузку строительным мусором в виде кирпичного боя и, может, каких-то дверей. Под мостами бывает завязочки какие-то. Тромбы, как я на них говорю, маршрутки и автомобили, которые стоят, нарушая правила дорожного движения под мостом. И украинские, киевские полицаи почему-то это не регулируют. Харьковская. Где видите, впереди мост, это там метро Харьковская. Но мы едем без остановок. Блядь, уроды, блядь, повороты, дебилы, включайте, блядь. Надо завернути КамАЗом, щоб, блядь, більше так не останав, не робив, блядь. Такі, блядь, підараси їздять, блядь. Задумав, виїхав собі, блядь, ти собі хоч тормози, хоч юзом іди, блядь, похуй. Ходим на заправочку. Заправим пару литриков. Пару литриков заправим, бля, чтобы коню что-нибудь КамАЗ. Ну, дебил, устал ты, ебаный хуй. Тут протяни ты нахуй. На этом мы делаем паузу. Вот и мы заправили 20 литриков дизельного топлива. Дали чек, сказали, если до 29 числа я еще заправлюсь на такой заправке, мне будет скидочка 50
копеек с литра. То есть я сейчас забрался по 16,49, а буду заправляться по 15,99. Нифига себе. То есть если я заправлю 20 литров, я сэкономлю сколько? 10 гривен. 5, 10 гривен. Ну нормально. Добавлю еще 50 копеек и будет пачка сигарет. Ротман Нано 4. О, футбольные ворота. Футбольные ворота и Харьковский круг. Круг на метро Харьковская. А дальше у нас идет дорога прямо на Борисполь. Но мы туда не едем сегодня. Потому что мы едем, ну растормаживайся. Как стартанем, у меня там зеленый будет. И уходим на кольцо или на круг, на Бортничи. На Бортничи. На карьер песочный, речной, где намывают песок речной. Сейчас мы едем по чем мы едем? Заезжаем на улицу Светлую. Улица Светлая, дорога галимая, а на Ленина дорога отличная, маршрутка 474, вообще-то 104. А почему пишет 474? Я не пойму. О, слева он хочет выскочить снегочист. И соль он еще и разбрасывает на весне. МАЗ, автомобиль МАЗ. И так потихоньку мы будем ехать. И опять же напоминаю, вы на канале Тюнинг КамАЗ-1. Подписываемся, ставим лайки. А еще прикольней, если вы хотя бы разочек нажмете на рекламку, которая приносит доход каналу Тюнинг КамАЗ-1. И благодаря вашим кликам на рекламку мы когда-то сделаем, как бы выражаясь труднее, реализуем проект Тюнинг КамАЗ-1. То бишь сделаем автомобиль КамАЗ тюнингованным. Если кто-то понимает, про что я говорю, я обосную. Тюнингованный автомобиль КамАЗ — это когда на нем будет много алюминия и нержавейки, который будет полированный к состоянию зеркала. Я думаю, это у нас когда-то будет. С помощью вас, уважаемые зрители канала Тюнинг КамАЗ-1. Лайки, подписываемся, просматриваем. Нового. Может кто-то что-то в этом видео видит неинтересный, пожалуйста, не смотрите. Я никого не заставляю. Но если вы каким-то образом попали на канал Тюнинг
Тюнинг КамАЗ-1. Поздравляю! Вы уже стали участниками проекта Тюнинг КамАЗ-1, потому что каждый ваш просмотр я ценю и уважаю. И благодарю вас за то, что вы смотрите или хотя бы раз просмотрели этот канал. Куда ты? Он на пешеходном переходе обогнал, потому что он хочет быть впереди меня. Хочет быть впереди тюнинга автомобиля КамАЗ. Но дальше он не уедет, потому что там движение. И на светофоре он будет стоять так же само, как и я. Даже первый за меня остановится. Потому что правила одни, движения одно, а светофоры останавливают всех. Хочешь ты или не хочешь, а стоять на светофоре будешь. Кто-то перед тобой не будет ехать. Вон стоят бензовозик, экскаваторик, а этот, который обогнал на светофоре, КамАЗик вот стоит, травишки продает, бортничок. Но он не участник проекта Тюнинг КамАЗ-1. Вот и красный, я стою, а тот проскочил и прогнался. Но мне единственное приносит моральное удовлетворение, это когда смотрят на эмблему трансформера на морде автомобиля КамАЗ, который относится к тюнингу КамАЗ-1, у которого есть свой канал. Первый киевский канал ютуба Тюнинг КамАЗ-1. Нет, даже не первый. Первый канал это Тюнинг КамАЗ просто. Ну поскольку там была жалоба на одно видео, то есть типа камазист какой-то написано на канале, взял мои видео, смонтировал с них видео, добавил туда музычки и выложил это в сеть. Еще и со мной ссылкой поделился. А я что сделал? Взял его видео, скачал и добавил на канал Тюнинг КамАЗ. Первый канал. И этот же типок, который монтировал видео с моего видео, кинул жалобу, что я его видео скачал. И у меня монетизация канала заморозилась на полгодика. То есть просмотры идут, люди смотрят, а денежку КамАЗик не получит. Потому что кто-то подпортачил это все движение.
Выезжаем уже концпортнички и поворачиваем направо. Оба, да. Контейнеровозик, что-то не туда. Шупает на разворот. Вот и четко мазь с песочком. Кстати, на заправке, что я выяснил, что у меня сгорела правой фаре лампочка. Кстати, надо будет ее заменить как-то, потому что когда поеду еще на один заказ, станет темновато. У меня только левый глаз будет светиться. Это не порядок. Если не забуду